ее закрыть, прячь. Доброе утро. Чего, блядь? Приветики, приветики. Доброе утро всем. Ой, спасибо за розу. Спасибо большое. Спасибо за лайки, Анастасия. Тезка, приветики, приветики. Так, надо как-то поставить вас, чтобы, блядь, стояли. Говорите мне, звук нормально? Слышно норм? Спасибо за розу. Слышно нормально, говорю? Я микрофон не закрыла? Все норм. Супер. Сравнение поставлю. Все. Hi, my love. Hello. Good morning. Спасибо большое. Спасибо за розочку. Poker face. Ногти. Да, ногти охуенные. Просто посмотрите на них. Просто пиздатые. Чем занимаешься? Я, блядь, не спала всю ночь. Я очень злая. Если честно. У меня даже макияж такой соответствующий, такой. Высокомерная сучка. Вот. Poker face. Poker face. Почему не спала? Потому что я стараюсь восстановить свой режим, так как я днем сплю, ночью, блядь, я в эфирах. Поэтому я решила не спать сутки, чтобы сегодня уснуть, блядь, как нормальный человек вечером. Вот так вот. Приветики, приветики. Давно не виделись. Мне не нравится, как свет падает, блядь. Пол ебла, нормально пол ебла, хуёво. Так что ли сидеть? Рабочей стороной, так сказать. Хотя нихуя не рабочая, у меня рабочая вообще, по сути, левая. Но так не очень удобно. У меня просто кривые зубы, блядь, с этой стороны. А с этой норм. Я хочу жениться на тебя. Я из Бразилии. Мой ты сладкий. Какой жениться? Мне 19. Замуж не хочу. Poker face. Фантастика зуба. Да, очень хочу брекеты. Прям, блядь, мечтаю о них. И, блядь, челка уже заморалась, сука. Грязные волосы смотрятся. Хоть вчера голову мыло, блядь. Обидно. Обидно. Ужасно, блядь. У меня настроение просто, я хочу кого-нибудь загрызть. Приветики, приветики. Доброе утро всем. Спасибо за лайки.
Приветики, приветики. Poker face. Блять, заелась теперь эта песня. С вашими этими тиктоками. Спасибо за розу. Хотя он меня, наверное, не понимает, что я говорю. Ляша за когти. Кайфовые же. Всем приветики. Чё так рано не спите, блядь? А, нихуя себе рано. Полдвенадцатого уже. Почти. Пиздец. Ой. А когда не езжу? По факту. Откуда ты? Бля, можешь капсом написать, я не знаю. Почему вы не видите-то, ёб твою налево? И на работе. Сочувствую. Приветики, приветики. Бля, жаль. Сама себе зачувствую. Дела. Как, блядь, могут быть дела у человека, который не спал ночью и планирует не спать день? Я уже, блядь, не могу. Время почти обед. Я не знаю, как я дожила вообще, блядь, до почти обеда этого. А, блядь, еще полдня осталось. Все хорошо. Да. Можно рум-тур по квартире? Ой, бля, нет, сегодня нет. У меня не убрано. Нет настроения. Я еще вчера готовила, блядь, нихуя не убрала там на кухне. Я в пизду. Тут у меня тоже пиздец вещи. Вон блядь, разбросаны. Бля, я уже слова забываю. Разбросаны в диване. Тут у меня тоже пиздец. Я тут сгущенку хавала. Альбени и Барни. Фантики лежат. Банка сгущенки, блядь. Короче, не, потом. Нах ты язык проколола. Я уже год с этим проколом хожу. Покер фейс. Приветики, приветики. Хлопни мне пару раз глазками. Твою налево. А мне хлопни. Очень мило, спасибо. Ля какая. Да, такая. С такими ногтями. Да, ко всему можно привыкнуть. Единственное, что неудобно, это открывать банку энергетика и надевать носки. А так в основном все ок. Когда крашусь, могу себе глаз там ткнуть нечаянно. Ну это такое. Не очень важное. Да ладно, моргни. Бля, ты ебись со своим Владом. Пиздец. Ты, блядь, какого хуя с ним переписываешься вообще? Чё, понравился? Ты случайно не из Казахстана? Я из Астаны. 20 тысяч. Чё? Двадцать тысяч.
Здрасте.